Путина. Спрашивайте первый том с 27 апреля пойдет Ух ты! в точках прессы. Категория 12+. Ебать, копать. Реклама на Радио Крым. 27. Я никогда не видела эту сказку. Почему мы должны? Блядский фазан, сука! Классы известных в России профессионалов. Летний лагерь «Золотая рыбка» на берегу Амурского залива. Телефон во Владивостоке 842 32 507 877 842 32 507 877. Автокомплекс «Автошик» на Вилково проводит акцию. Сообщил, что супруга выгнала вокалиста группы Black Sabbath из дома, обвинив его в романе с поклонницей. Нихуя себе. Айда быстрее, нахуй, проезжай. Ой, господи! Женька? Блин. Газы хотел проскочить, а этот тормознул, блин. Видео. Твою мать! Он отсутствует. Ты жива? Что ж ты делаешь, а? Скорую вызываем. Ты как себя чувствуешь? А? Через дороги Ебать! Все так. Тихо, не все живые? Все. Все живые? Вызываю этого ДПС. Ой, Женя! Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой, Женя. Скоро. Блин, да, я как раз прошел, бегом ко мне повернулась, блин. Я говорю, мам, спи. Блядь, а? Ой, блин. Туда не съезжай. Скажешь ты. И уехал, блядь, а? У нас заснято. Ой, господи. Так, стоп. Живая? Нет. Нет. Сука! Пизда, блядь, с ушами, нахуй. Капец. Придурок. Ну чё вы не рыпайтесь? Скорую вызывай. Кому скорую? Ох, хуя себе, есть. Пизда. Сука, блядь. Ебать, загорелся, блядь. Куда ж ты вылетел, блядь? Ёбаный ты идиот. Мама, кто виноват? Ребята, помощь нужна?